привет, дорогие друзья, с вами я, Коломеец Матвей, и у нас в Свободном сейчас пошел град с грозой, сильный ветер, посмотрите, как калашматит. Вот, смотрите, вот что у нас случается, вот такие силы природы появляются даже в России. Смотрите, все бьет градом с дождем вместе с грозой. Я не знаю, когда это закончится, это безумие, но вот думаю, будет все хорошо. Сейчас, погодите, покажу вам кое-что. Смотрите, вот. Ё-моё, я не знаю, что делать. Спасибо за просмотр. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Всем удачи и всем пока.